Вот это, короче, Ассалаумалейкум, передавайте, урматтуу чтобы было. биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн бир туугандар, амансыздарбы. Бизди катталуучуларыбыздын 80% Россия өлкөсүнөн көрүшөт. Миллионго жакын кыргыз Россияда эмгектенет азыр. Ошончо адамдын ошончо тагдыры болот экен, ошончо проблемасы болот экен. Буга чейин 19-нан 25-ине чейин нелегал аттуу рейд болду эле Москвада. Обжалованияны бекер кылып берет деп правовой сектор агенттигинде тартып бергенмин. Куда кааласа 22 адамдын обжалованиясын бекер кылып бериптир. Обжалование кылгандар, билгендер суммасын билесиздер, чоң сумма болот. Бекер кылып бериптир ошону. Ошондо комментарийга жазышты, мен атайын келип элге жардам болсун деп тартсам, сен документке аралашпай кое бербейсиң деген бир-эки сөздөрдөн кийин мен комментарийлерди өчүрүп салдым. Көбөгө пайдасы тийди. Куда кааласа азыр дагы өтө пайдалуу видео болот деген ишеничтемин. Сахаровада негизи азыр текшерилген барганда ооруң бар экен деп туруп өмүр боюга чейин депортация кылып атат экен. Ошолорду экөөсүнө запретин чечип бериптир. Куда кааласа алар көрүп аткан болсоңуздар комментарий жаза кетиңиздер. Москвага жакынкы күндөрү келет экен, аларды дагы мен тартып беремин. Азыр толгон токой маселелер боюнча сөздөр болот. Биз менен чогуу болуңуздар, анан группадан группага таратып коюңуздар. Чынында керектүү видео болот. Жүрүңүздөр. Здрасте. Здрасте, саламатсыздарбы. С вами вновь команда юристов правового центра «Агентум». Ранее мы говорили, что поможем всем, кому вынесено выдворение судом в период проведения рейда. Свое обещание мы выполнили. Всем, кому вынесено судом выдворение за этот период, нами подготовлены и поданы апелляционные жалобы в суд. Сегодня мы расскажем о практике по уголовным делам, а также о том, как снять запрет, вынесенный Роспотребнадзором, об ипотечном кредитовании иностранных граждан, и в конце я расскажу о процедуре банкротства. По уголовным делам необходимо отметить, что при заключении соглашения мы выезжаем в следственные изоляторы, навещаем подзащитных, выясняем все обстоятельства уголовного дела, передаем, так сказать, весточку от родственников, вырабатываем правильную позицию и помогаем уже добиться благоприятного исхода. Вот позавчера было вынесено решение судом, когда человека освободили из-под стражи, и он уже находится на родине. То есть максимально добиваемся положительных результатов по данному направлению. Здравствуйте. Хотелось бы поговорить о наболевшей теме. Это запрет, решение Роспотребнадзора о нежелательности пребывания на территории Российской Федерации. Все трудовые мигранты, находящиеся на территории России свыше 90 дней, обязаны пройти медицинское свидетельство. Если это в городе Москве, то это, соответственно, ММЦ Сахарова. Вот, при прохождении медицинского свидетельствования у некоторых граждан выявляются инфекционные заболевания, в результате чего Роспотребнадзором выносится такое решение о запрете на въезд на территорию Российской Федерации бессрочно. Но не стоит отчаиваться, есть необходимые шаги по урегулированию данной ситуации. В первую очередь необходимо убедиться, есть ли действительно у вас это инфекционное заболевание в виде сифилиса, ВИЧа, туберкулеза, и других заболеваний. Если есть, то необходимо пройти необходимое лечение и получить справку о том, что вы в данный момент проведено лечение и данный человек не представляет угрозы населению, эпидемиологической угрозы не представляет, то есть лечение его закупировано. Если он находится на территории города Москвы, приходите к нам в офис, мы вам все расскажем. Но бывают и такие случаи, когда человек не проходит лечение, не знает об этом, уведомление ему уже выдано, и он должен выехать за пределы Российской Федерации. Находясь в Кыргызстане, также можно пройти данное лечение, представить оригинал справки, и необходимо обратиться с заявлением в Роспотребнадзор. И вот буквально недавно, 6 июля, было принято решение о приостановлении действия решение о нежелательности пребывания гражданина Республики Кыргызстан сроком на 90 дней с целью подтверждения факта излечения от инфекционного заболевания. То есть сейчас обновится база, данный человек приедет в Российскую Федерацию, пройдет соответствующее лечение здесь, после чего ему это решение будет отменено полностью. В связи с этим не стоит отчаиваться, нужно знать свои права, и мы в соблюдении этих прав и для
для того, чтобы достичь данного результата, мы всегда готовы помочь. Обращайтесь, всегда будем рады. Добрый день. Я представляю Центр недвижимости. Мы в партнерстве с правовым центром агентом предлагаем вам воспользоваться программой ипотечного кредитования. Если стоит вопрос покупки жилья, квартиры либо дома, мы можем помочь. Как для граждан России, так и для граждан Кыргызстана. Также мы сейчас вам расскажем о том, что граждане, получившие гражданство Российской Федерации, имеют право признать себя банкротом. Процедура банкротства обычно длится от 6 до 12 месяцев, и на дату вынесения решения суда о признании гражданина банкротом с него списываются все долги. За более подробной информацией обращайтесь к нам в офис. Мы будем рады вас проконсультировать. Консультации все бесплатны. Спасибо вам. Мынау ушундай. Туғандар, қандай проблема болса дагы ушул ылдыйдагы номерлерге чалып байланышсаңыздар, өзүбүздүн кыргыз кызыбыз жооп берет. Анан көп мага чалып кыргызча түшүнөт экен, эмне дейсиз депчи. Булардын бардыгы кыргыз эместер. Анан комментарийга бір күндөн көбү жазыптыр, кыргызча эле сүйлөшө бербейби деп. Мына ушундай туугандар, ишиңиздерге ийгилик, тынч аман болуңуздар, тилеген ой максаттарыңыздар жетишиңиздер. Ушул окшогон айткандай эле проблемалар болгон болсо, чалсаңыздар бекер кеңеш беришет. Келерки видеолордон көрүшкөнчө, ушул өзүмдүн жеке каналым, каналга катталып кетиңиздер. Кыргызбай ар дайым эл кызматына боло бермекчи. Анан кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издегендер болуп калган болсо, таксинин номерлери ушул жерге коюп коем. До конца айдайт. Чыкпай туруп чорный баздан текшербейт, келгенден кийин чыга коюп берет. Рахмат туугандар.